Я только да. что встречался, угадай, с кем? Ну, с Тамбовым. С Дмитрием Анатольевичем Медведевым. О, нормально. Ну и как он? Ну что, выбил Граденов, выбил пушки и выбил официальное извинение Плотницкого, он прилетает с Москвы. Приносит первому казачьему полку по телевизору официальное извинение, так как они всегда воевали, боролись за народ, и они самые лучшие. Что, в натуре? Да. Блин, Нам нет, оставляют нет. наши шевроны, название полка оставляют, и наше знамя оставляют. Охуеть. И живем он да. показать, чем устало. Но пришлось поступиться званиями. Звания общевойсковые. А вы куда? Нам танки дадут, все дадут же. Ху, блядь. А знаешь, Хуй. как нас назвали? Вы передовое да. лицо казачества Российской Федерации. Да. самое главное, слушай, до 15 января мы будем полностью обеспечены всем вооружением. Вообще все, что это? Да, при мне дам приказ Стамбулу до 15 января танки, БМки, Пушки, все остальное предоставить. Но дело не в этом. Да. Я при мне слышал приказ господина Медведева а. предоставить специалистов, не просто балабулов-советников, а специалистов по всем родам войск, которые могут навадить да. норм... да, нормально, говорит, контор. Не просто приехать говорит, пальцем там махать. А действительно учить людей, говорит, правильно делать. Это, говорит, настоящие солдаты, я в них верю. Блять, это слышал, я это слышал сам. у меня есть номер Медведева? Ты понимаешь, что это? Так? <связывается> ни помощников, ни хуёшников. У меня есть номер Медведева, я охуевший. Так <связывается> самое интересное, Женя не это. Он позвонит 5 числа и на официальном уровне по телевизору пригласят 125 детей из города стаханова на Кремлевскую елку. Елку. Давай, а, друзья. Стоп, подожди, да. теперь подготовься к плохому. Хорошая закончилась, давай плохой. А, в воскресенье там был приезжает на инспекцию. Мы должны показать ему склады. Шестую школу, где будет штаб. Но дело в том, что шестая школа, блядь, она там немножко не готова, Павла Леонидович. Мы подготовим. А что, ему увидеть стены, братан. А все, что надо, они нам теперь выделят. нам да. Сергей докладываю. По личному составу общее количество в данный момент 1176, из них 35 вольно наемных. Ну, добро, добро. Это, это без мертвых душ, для чего Тут вот те, что в наличии живые, проверил сам лично все полностью. В любом случае, предупредите, что все подразделения как говорится, я буду проезжать вместе с тобой все это проверять, смотреть, читать там. Конечно, конечно, Сергей, все готовы. Мы должны можем устроить построение полка полностью, если надо. Все. Отлично, отлично.